Вот, короче, приехали, раскладываемся, разглаживаемся. Один туда ушел, один сюда ушел. Уже один на уху есть. А садок кайда, Артур? А? Көрсетті? Сазанчик есть, короче, на килограмма. На кило полтора. Вот такие дела. Вырвались наконец-то, короче, на природу. Взяли. Спорим? О, машаллах. Ведет его. О, аэро сазанчик. Алдыртажам. Ай, красавчик. Ай, молодцы. Ох, красавец, а? Ха-ха. Götür trafeğini de.